Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України і Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Бахчисарай перетворюють на туристичний центр. Місцева влада запевняє незабаром любителі історичних пам'яток їздитимуть не лише до Італії чи Греції, а й до Криму. Бахчисарай має стати столицею туризму Кримського півострова. Такі амбітні плани у міської ради. Займатимуться популяризацією історичного спадку. Кажуть, місто завжди було багатонаціональним. Тому тут збереглися пам'ятки різних народів: серед них грецькі, вірменські, кримськотатарські та інші. Створюватимуть і нові об'єкти. Це розважальний комплекс, парк мініатюр та 4 d кінотеатр. Такі ж пам'ятки, як ханський палац, крім національного, можуть отримати і світове визнання. Зараз ведуться переговори під... Готовка к внесению ряда объектов города Бахчисарая во всемирный список ЮНЕСКО. Туристам есть что у нас посмотреть, у нас есть богатая история. Кроме того. Кримська татарський колорит. вже зараз Бахчисарай щороку відвідують близько мільйона туристів, кажуть в міськраді. Прогнозують, тепер їх буде ще більше. Тому попіклувалися і про безпеку відвідувачів. Вже встановили 20 веб-камер в найбільш людних місцях. З їх допомогою міліція стежитиме за порядком. Крім того, місто отримало кошти і на освітлення. У нас вже другий рік а, йде програма Світлий город. Тос тобто, подавали програму, виграли гроші. І той, тобто, цієї програми, мы освещаем старую часть города, вот переходим на новую часть города. Пропагуют Бахчисарай активный відпочинок, зокрема велотуризм. Для власників такого транспорта тут встановили специальные парковки біля всіх найпопулярніших місць. Если же вы завітаєте до кафе на велосипеде, вам еще и снижку могут сделать. Городской совет Бахчисарая делает акцент на велотуризме, и поэтому мы э, очень много времени посвящаем популяризации здорового образа жизни. В последние два, пару лет проводится Регулярні ракакіта міроприяття посвящення велотуризму. Це «Велодень», це відкриття велопарковок возле Ханського дворця. Крім туризму, збираються активно розвивати і промисловість в планах створення індустріального парку. Під нього вже виділили 200 гектарів землі вздовж траси сімферополь севастополь кажуть, вже є і потенціальні інвестори, які готові розмістити тут свої підприємства. І продовження теми інтерв'ю з Бахчисарайським міським головою Костянтином Рубаненком. Доброго дня, Константин Григоровичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Міська влада приділяє значну увагу розвитку туризму. Дбає про безпеку туристів. Розкажіть, що ще робиться для популяризації міста як туристичного центру. Бахчисарай є являється ну, роду малим Ерусалимом. На його території розположено кілька унікальних об'єктів культурного сліду, зв'язаних з релігією. Це і мусульманські святини, християнські святини, достатньо древні, це і іудейські святини, це древні народ Караїмов. Ну, як мені... Минимум уже это обязывает просто лишает возможности, как говорят у нас Бахчисарае, кто не был в Бахчисарае, тот зря прожил жизнь, приехать и, хоть однажды, побывав здесь, вернуться сюда вновь и вновь. Бахчисарай пленит, и когда-то упав в него, великий поэт ну, не смог остаться равнодушным. Вы знаете эту поэму Александра Сергеевича Пушкина «Фонтан слез». В том числе именно поэтому, приехав однажды в Бахчисарай, вы не сможете не вернуться сюда вновь. Не нужно тратить миллионы для того, чтобы, например, ввести велосипедную парковку, ее установить. Не нужно тратить миллионы для того, чтобы, например, сделать, приобрести муниципальные велосипеды и дать возможность каждому горожанину, либо гостю города воспользоваться бесплатным муниципальным велотранспортом. Не нужно тратить много денег, например, для того, чтобы разместить QR-коды, которые мы первые, наверное, ввели в социальной сфере, ну и так далее и тому подобное. Хотя не скажу, что, конечно же, средства не необходимы, например, такие столь важные для каждого туриста и горожанина вопросы, как безопасность. В рамках проекта «Безопасный город» и популяризация города, который нам сейчас удалось реализовать, мы находимся на стадии его завершения, позволяет сегодня констатировать факт, что Бахчисарай может являться одним из самых безопасных городов на территории автономии, как минимум. Это около 20 высококачественных камер муниципальных мы внедряем на сегодняшний день. Сервер устанавливается в районном отделе милиции, где будет постоянно вести запись происходящего. Ну и в целом это позволит любому человеку в любой точке земного шара, выйдя в интернет, увидеть, что происходит в Бахчисарае, как выглядит ханский дворец чутка, лес, это Успенский монастырь, в их внешний вид в то или иное время года. Они прекрасны. Мы считаем, как я уже упомянул, своим долгом и своей целью те объекты культурного наследия, которые имеют статус национального, все-таки донести э, знания о них, информацию о них, я был бы прав, если так бы правильно сказал, информацию о них до да, как можно большего количества наших граждан и граждан других государств, чтобы они имели возможность приехать и ознакомиться с этими объектами на сегодняшний день, которые э, претендуют на статус объектов культурного наследия всемирного. И Всемирная организация культурного наследия, ЮНЕСКО, на сегодняшний день номинируются данные объекты, насколько вам известно. Мы имеем честь сегодня говорить об этом громко и вслух. Именно поэтому... Вот относительно денег уже упомянул, что крайне немаленькие средства, несколько миллионов гривен мы выделили из собственного бюджета для того, чтобы на сегодняшний день разработать историко-архитектурный опорный план, генеральный план новый где четко определить охранные зоны этих объектов культурного наследия, тем самым запретив хаотичную застройку, либо застройку, которая как-то может повлиять на исторический ореол нашей старой части нашего города. Как вы оцениваете инвестиционный потенциал места и чьи реализуются инвестиционные проекты? Почтарь находится на этапе разработки стратегического плана экономического развития. Огромный акцент на сегодняшний день уделяется не только туристической сфере, Бахчисарай сегодня имеет огромный потенциал, обладает таковым потенциалом. Сегодня мы имеем честь ежегодно принимать около миллиона туристов в год при 300-тысячной массе населения. Я думаю, это достойные цифры. На сегодняшний день мы стараемся, как раз с коллегами обсуждали вопрос максимального принимания опыта у такого города, флагмана, скажем так, туристической отрасли, как Львов. Очень много позитивных практик мы видим в этом регионе и максимально стараемся все позитивное также извлечь. Но кроме этого, общаемся, общаясь с другими государствами, то же самое, максимально позитивные моменты стараемся у себя здесь реализовывать. Что касается инвестиционной привабливости региона, то в настоящее время разрабатывается проект индустриального парка, так называемого. То есть мы стараемся перенять, как я уже упомянул, некоторых опыт других городов, других стран и предоставить для инвесторов максимально привабливые условия для того, чтобы путем снижения налогов, местных налогов и сборов, там, налога по земле в частности, путем предоставления максимально выгодных условий, дать возможность э, крупному капиталу сегодня прийти в Бахчисарай, так как с точки зрения логистики у нас очень интересное месторасположение. Это подтверждают все аналитические сводки и данные. И дать возможность крупному бизнесу зайти в город для того, чтобы развивать производство. На сегодняшний день мы только имеем э, проект, разработанный при поддержке компании Proon э, USAID, проект инвестиционной площадки по которому буквально на следующей неделе у нас делегация правительственной автономии вылетает в Турецкую республику для обсуждения вопросов возможности реализации данного проекта, как удалось им это сделать. Буквально три дня назад я вернулся из Соединенных Штатов Америки, где в Вашингтоне и в городе Шарлотт, Северная Каролина также обсуждались целый ряд вопросов, связанных с возможностью инвестирования в экономику полуострова, ну и в целом в страну. Как я уже говорил, каждая победа, каждая цель, которую ставит муниципалитет, неважно какого города неважно какого даже населенного пункта в нашей большой стране. Я считаю, что это маленькая победа всей страны, всего нашего народа. И самое главное, это сейчас объединить усилия и сделать Украину цельной и единой. В наших душах и сердцах это в первую очередь. Как только все, кто приезжает к нам, все, кто вкладывает в нас деньги, в том числе и наш внутренний бизнес, поймет, насколько мы дорожим вот этим вот, это наш, нашей едностью, нашим желанием объединить страну и начать ее поднимать экономически в том числе. И какие еще программы ныне реализуются в городе? Развитие туризма, туризма невозможно без улучшения жизни горожан сегодня. Поэтому часть программ, ну, большая часть направляется реализовываться сегодня в направление улучшения жизни горожан. Хотя пока на сегодняшний день это лишь пока проектно-сметная документация, которую мы реанимируем, которую восстанавливаем по газификации старой части города, потому что некоторые улицы у нас еще, к сожалению, не имеют централизованного газифицированного отопления. Это и водоснабжение мы пытаемся улучшить. То есть социально-бытовые условия горожан также стоит у нас на одном из первых мест. Чи вдається налагодити диалог з владою Автономної Республики Крым для вирішення місцевих питаній? Чи відчуваєте таку підтримку? Без поддержки со стороны правительства, со стороны государства, многие наши потуги были бы невозможны. И на сегодня было бы глупо себе констатировать тот факт, что мы способны самостоятельно многие вопросы решать. В части полномочий, где государство обязано помогать, осуществлять свои полномочия, помогая нам, я думаю, делается возможности все, что зависит от соответствующих должностных лиц. Поэтому здесь у нас нет проблем никаких. Правительство автономии сегодня делает все, подчеркиваю, зависящее от них, чтобы помочь нам. Это выделение средств на восстановление детского сада номер 5, там, это миллионные суммы, для нас э, недостижимые. Это и э, выделение, ну, к сожалению, небольших, как я думаю, везде сейчас, средств на восстановление дорожного покрытия. Ну, Конечно же, хотелось бы внимания этого большего, как и любому другому региону. Но нашей основной целью сегодня является показать динамику экономического роста нашего региона, чтобы у государства и правительства появилось больше мотивов обращать внимание на нас. Место я членом ассоциации «Место Украины, какую е роль организации и развязания проблем местного самоврядувания. Очень хорошие практики за последние, ну, наверное, полтора года ассоциация стала внедрять. Практика в первую очередь обмена опытом между муниципалитетом, лучшие практики, то есть лучшие наработки, которые уже были реализованы на территории городов, например, город Львов, о котором я уже говорил, очень, безусловно, сегодня является флагманом туристической отрасли. Это и что касается полуострова острова, все наработки города и в Патории, из которого мы практически, в котором бываем очень часто и стараемся весь, тут и позитивные практики применить у себя. Ну и в целом, то, что, как я уже упомянул, мне очень нравится сегодня, на протяжении полутора лет Ассоциация стала вот той э, достаточно мощной организацией, тем сильным кулаком, который смог объединить э, вокруг себя муниципалитеты, еще вчера, которые могли бы говорить, и, наверное, говорили, что Ассоциация, ну, пользу, возможно не какой-либо она минимальная. Сегодня чувствуется эта поддержка. Нам постоянно э, приходит рассылка, мы получаем очень много информации, очень много черпаем для себя полезного. Я думаю, что это очень крайне позитивно повлияет на развитие местного самоуправления. Сейчас в силу от сказанного проходит реформа местного самоуправления. Есть идея реформирования, прорабатывается концепция, очень бурно обсуждается на заседаниях, ассоциациях, опять-таки, подчеркиваю, но ну, это позволяет чувствовать себя защищенным. Ты понимаешь, что ты находишься в коллективе людей, которые представляют э, ну, четкую не вертикаль власти исполнительной, но четкую плоскость органов, органов местного самоуправления, которые поддерживаются населения и которые представляют из себя. гражданское общество ну в його, скажем так, проявленні виборни должностей. Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаю, це був Костянтин Рубаненко, Бахчисарайський міський голова виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки допомозі американського народу через Агентство США з міжнародною розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародною розвитку або уряду. США. И пока это все, благодарю за внимание, увидимся.